Изгиб гитары желтый ты обнимешь нежно, струна осколком эха пронзит тугую высь. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Как отблеск от заката костер меж сосен пляшет. Ты что грустишь, бродяга? А ну-ка улыбнись. И кто-то очень близкий тебе тихонько скажет: как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. И кто-то очень близкий тебе тихонько скажет: как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. И все же с болью в горле мы тех сегодня вспомним, чьи имена, как раны, на сердце запеклись. Мечтами их и песнями мы каждый вдох наполним. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Мечтами их и песнями мы каждый вдох наполним. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Изгиб гитары желтой ты обнимешь нежно, струна осколком эха пронзит тугую высь. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что... Bonsoir chers auditeurs russophones, russophiles, slavophiles, ravis de vous retrouver dans votre émission Dobry Czas, qui a maintenant 2 ans d'existence grâce à votre fidélité, pour laquelle nous vous en remercions. Effectivement, comme chaque mercredi, nous vous remercions de votre fidélité, chers auditeurs. Parce que c'est grâce à eux qu'on vit. Exactement. Donc, il faut quand même remercier ceux qui nous écoutent. Bonsoir Véronique. Bonsoir Anastasia. Comment vas-tu? Ben écoute, ça va très bien. Ça va très bien. Je bouge beaucoup en ce moment, comme tu sais. Oui. D'ailleurs, aujourd'hui, on va écouter une interview prise dans un de mes nombreux déplacements. Oh, c'est génial. Comme vous le savez, chers auditeurs, de 19h à 20h, 1 heure est consacrée à la culture russe à travers la musique, la danse, la littérature, le cinéma, le sport, les spectacles. Et ce soir, effectivement, c'est une exclusivité puisque nous allons entendre de la poésie. De la poésie, exactement. De nombreux invités viennent au micro d'IDFM Radio Anguin. Soit ils viennent au micro, soit ils sont interviewés par la grande reporter Anastasia Gay. О, merci. Je rougis. Дорогие радиослушатели, мы рады нашей новой встрече с вами в эфире нашей еженедельной радиопередачи «Добрый час». Как вы знаете, существуем мы уже 2 года, и эти 2 года полны разными интересными встречами, радостью от знакомства с прекрасными гостями. В эфире нашей передачи бывают потрясающие писатели, журналисты, музыканты, актеры, режиссеры и замечательные люди, просто замечательные, интересные люди, наши соотечественники, которые либо живут, либо приезжают в гости во французскую столицу.
Благодаря Веронике, у которой возникла эта замечательная идея. Да, мы уже вместе живем и творим, много-много-много прекрасных минут с вами провели, и рада нашей новой встрече с вами. Действительно, у меня сегодня в гостях будет потрясающая поэтесса, моя подруга Наталья Соболева, которая поделится с нами своим творчеством. Она также президент прекрасной ассоциации Натали, которая работает активно на Лазурном берегу и проводит много-много-много интересных проектов. Alors effectivement, parmi les invités qui viennent au micro d'IDFM ou qui sont interviewés par la grande reporter Anastasia Gaï, ils viennent retracer leur parcours, leur activité, parler de leur passion ou de leur art. Et effectivement, nous allons écouter ton interview, Anastasia Gaï. Natalia est non seulement talentueuse et d'une très belle plume, mais elle est aussi formidablement jolie. C'est ça, une modèle, une photomodèle, modèle, actrice, journaliste et poétesse. Et sa belle âme transparaît sur Exactement. son visage. Natalia, c'est que pour toi, t'as vu, il n'y a pas que moi. Donc Véronique est partie aussi dans les éloges à ton égard et on est ravis de t'avoir dans l'émission Dobry Czas ce soir. Bonjour chers amis, chers auditeurs russophones et russophiles et bienvenue chez Dobry Czas, l'émission en russe et en français dans laquelle on accueille des personnalités, des gens de talent russophones et russophiles qui partagent avec nous leur vision du monde, leur culture, leur art, des écrivains, des peintres, des acteurs, des chanteurs, des danseurs et tous les gens qui marquent la culture russe et russophone, russophile. Et ce soir, je suis très heureuse d'accueillir dans notre émission une jeune femme incroyablement belle, charismatique et talentueuse, présidente d'une association culturelle, Nathalie, et poétesse, donc poète, qui écrit des poèmes sublimes, qui habite en France depuis déjà 4 ans, si je me trompe. Elle va nous parler d'elle. Il s'agit de Natalia Soboleva. Дорогие радиослушатели, с вами Анастасия Гай, передача «Добрый час». Очень рада нашей новой встрече с вами в нашем эфире, в нашей передаче, которая, как вы помните, выходит в эфир каждую среду с 7 до 8 часов вечера на русском и французском языке. И в гостях нашей студии интересные, талантливые люди, актеры, художники, музыканты, танцоры, писатели, режиссеры и другие деятели искусства, культуры и просто талантливые люди, которые оставляют свой вклад, свой след в русскоязычной культуре и искусстве. Вот. И сегодня у нас в гостях в нашей студии замечательная, очень красивая, талантливая, харизматичная девушка, молодая женщина, поэтесса, президент культурной ассоциации Натали, с которой мы сегодня познакомимся. Не скрою, это моя близкая подруга, поэтому я вдвойне рада нашей встрече с ней в нашей студии. Так что давайте знакомиться. Вот, насколько я понимаю... Добрый день, Наталья. Здравствуйте, очень приятно, Анастасия. Вот, она еще к тому же и скромная. Наташа, вот насколько я знаю, ты попала во Францию 4 года назад, или я ошибаюсь, да? 4? Да, 4 года назад. Это была такая, можно сказать, спонтанная и одновременно продуманная поездка, потому что у меня 2 детей, и мы с мужем решили дать образование во Франции. Но при этом очень любим нашу Россию и скучаем. Ну, так раньше было принято, на самом деле, даже во времена царской России французское образование всегда славилось. Вот. Но я знаю, что твои детки прекрасно говорят по-русски, вот, что ты много с ними занимаешься, и русским языком в том числе. Да когда это произошло? 4 года назад, да? Да, 4 года назад Максим очень
хотел учиться в консерватории, а так как консерватория в Ницце, мы решили выбрать именно этот город. Вот, потому что мы не особо знали, где именно что находится, но, оказывается, Ницца очень необыкновенный город такой, и, оказывается, большая связь с Россией. Здесь чувствуется везде, на каждом углу. Oui, donc c'est vrai, il y a 4 ans, on a décidé de partir en France parce qu'on voulait tout simplement donner l'éducation française à nos enfants, mais en même temps, on garde beaucoup le contact avec la Russie. Et on a choisi, puisque mon fils aîné, donc il voulait être musicien, il voulait étudier dans un conservatoire, on avait choisi la ville de Nice, qui est pour moi une ville très russe, et où il y a un très, très bel conservatoire. Donc voilà, c'est comme ça. Ну, расскажи нам немножко о себе. У тебя, насколько я знаю, такой немножко нестандартный путь, потому что ты закончила аж 3 учебных заведения, да? То есть я так понимаю, что ты экономист, юрист и психолог. Да, я сначала хотела быть экономистом, потому что мне нравились цифры, вот, но все равно тянула на творчество, вот, потом начала писать стихи лет в 17, наверное. Даже помню это стихотворение, когда спросила, что такое любовь у мамы. Она сказала, ты почувствуешь. И я начала писать. И так легко, спокойно, но не обращала внимания. Думала, только интересно мне. Но когда приехала сюда, в Ниццу, талант раскрылся в полной мере. Способствовал, наверное. Солнце, море, детишки. Но мой муж, супруг, всегда как бы работа основная у него в России. И так как большая разлука, наверное, это очень способствовало вдохновению. А по поводу образования, да, экономический это был колледж, потом поступила на юриста, Академия предпринимательства при правительстве Москвы. А третье, это когда закончила, мы переехали сюда, мне нравилась психология, но так как юрист я французский не знаю, и думала, могла практиковать психологию через интернет, вот, что я занималась, взяла и закончила институт психологии на семейной психологии. Как интересно. Donc, chers auditeurs, oui, Natalia a eu une formation en économie. Elle a fait les études en juridique, donc elle a fait l'université de droit. Et après, quand elle est arrivée à Nice, elle a décidé de continuer ses études. Donc, elle a fait aussi online, donc par Internet, la psychologie. Donc, du coup, voilà, un parcours un peu particulier et très rempli. Et pour ce qui est de son art d'écrire, puisqu'elle est poétesse, on va l'entendre lire ses poèmes aujourd'hui. Elle a commencé à écrire encore toute jeune. Sa maman, elle a posé la question à sa maman, qu'est-ce que c'était l'amour, et sa maman lui a répondu que elle va le comprendre, et depuis elle a commencé à écrire. Et quand ils sont arrivés à Nice, donc son mari était obligé de partir à travailler très souvent, et probablement la distance a fait en sorte, et la mer, le soleil a fait en sorte que elle a commencé à écrire vraiment sérieusement. Et bon, là il y a beaucoup déjà de poèmes qui sont écrits, donc on va en entendre quelques-uns. Но мы вернемся к твоим стихам чуть-чуть позже. Вот ты расскажешь о них обязательно, и даже мы сегодня их послушаем. Но, наверное, давай сделаем небольшую музыкальную паузу, вот, и вернемся. И мне еще очень интересно, чтобы ты нам рассказала и о своей ассоциации, вот, и чем она занимается. Вот, дорогие радиослушатели, маленькая музыкальная пауза, donc on fait une petite pause musicale et on revient dans notre studio. Чистой воде, глаза и ладони, нет лучше нигде. И качается мост между мной и тобой. Разбуди меня поцелуем полыни и звезд. Я парю в этом танце, пленительно в рост. И взрывается мост между мной и тобой. Навзничь упавшие, насмерть пропавшие. Нет стыда у любви, запретов не может быть. Один друг на друга мы
нашла, дышу на свободе, тоска умерла, и не стоит того, чтобы долго о ней. Разбуди меня, завтра нас не оставит в живых. Наше время уже одно на двоих, и горят фонари, и свободен тоннель. Навзничь упавшие, на смерть пропавшие, нет стыда у любви, запретов не может быть. Парим друг на друга, мы кружим самолетами, этим эфиром только и можно дышать. В этих движениях только и стоит жить. Разбуди меня, разбуди меня, разбуди меня, разбуди меня. Нет стыда у любви, запретов не может быть. Парим друг на друга, мы кружим самолетами, этим эфиром только и можно дышать. В этих движениях только и стоит жить. Разбуди меня. Chers auditeurs, je vous rappelle que nous sommes dans l'émission Dobry Час, donc une émission consacrée à la culture, l'art russe, en français et en russe, qui est animée par ma collègue co-animatrice Véronique Gastin, qu'on va retrouver tout à l'heure, et donc moi-même, Anastasia Gaï, donc une émission que vous pouvez entendre tous les mercredis de 19h à 20h, en français et en russe, sur EDFM 98 FM, Radio Anguin. Donc, et nous sommes aujourd'hui avec Natalia Soboleva, qui est poète, poétesse, donc, et également présidente de l'association culturelle Nathalie, qu'on découvre aujourd'hui, qu'on fait connaissance, et on apprend à la connaître un petit peu mieux, puisqu'il y a des choses assez intéressantes qui vont se passer bientôt, и вы seriez bien sûr au courant. Дорогие радиослушатели, мы находимся в эфире передачи «Добрый час», ИДФМ 98 FM. Передача выходит, как вы помните, каждую среду с 7 до 8 часов вечера. Вот, и ведем мы ее вместе с моей замечательной коллегой Вероникой Гастан, которую мы услышим чуть позже. Вот, и сегодня у нас в эфире, в гостях замечательная поэтесса, президент культурной ассоциации Наталья Соболева, которую мы очень рады видеть сегодня. Chers auditeurs russophones et russophiles, je vous rappelle que nous sommes en direct de Dobry Час, l'émission en russe et en français consacrée à la Russie, à la culture, à l'art, à la littérature, aux créations russes, slaves. Et nous sommes en compagnie de Natalia Soboleva, présidente de l'association culturelle Nathalie, poétesse. Poète, donc qui nous fait le plaisir de partager avec nous son parcours et ses créations avec Dobry Час et avec vous. Дорогие радиослушатели, я вам напоминаю, что мы в эфире передачи «Добрый час», которая выходит каждую среду на русском и французском языке. Вместе мы ее ведем с замечательной Вероникой Гастан, которая к нам присоединится позже. И сегодня у нас в гостях в нашей студии Наталья Соболева, президент ассоциации Натали, замечательная поэтесса, которая нас сегодня порадует, в том числе своим творчеством. Вот, и мы знакомимся с ней. Вот, но я думаю, что
пришло время, чтобы вы все-таки познакомились с ее творениями, вот, с ее стихами. Насколько я знаю, Наташа, скоро выходит твой сборник, вот, в следующем году планируется выход твоего сборника, вот, но я так понимаю, что уже даже были публикации твоих стихотворений. Расскажи в 2 словах. Публикации самих стихотворений не были, но вышли иллюстрации очень известной художницы Людмилы Варламовой. Она нашла мои стихотворения, когда я публиковала их в социальных сетях, и сделала предложение сделать иллюстрации. Вот, они сейчас готовы, и вышел ее каталог. Туда вошли несколько иллюстраций на мои стихи. И там опубликованы уже твои стихи? Нет, только иллюстрации. Понятно. То есть такая загадка творчества. Ну хорошо, давайте знакомиться. В любом случае, сборник стихотворений должен выйти к следующему году. Вот, мы ждем его с нетерпением. Вот, Наташ, ну почитай нам что-нибудь. Ну вот стихотворение мне очень нравится, называется «Струна души». Струна души натянута до остроты, до той звенящей странности сомнений и не щадящей, как воронка суеты, обволокла знакомым, эфемерным, довольно много жизни испытав, от сильной ласковости до ненавистной тяжбы, бурлящий водоворот событий не приняв, как увядавший цвет, в последний миг восставший. Alors, chers auditeurs, je vais tenter de vous le traduire. Donc, le poème s'appelle Les cordes de notre âme. Waouh, ça va être difficile, j'ai jamais traduit encore les poèmes. Les cordes de notre âme sont en tension jusqu'à être pointues avec toutes les doutes que nous vivons et qui nous font, voilà, qui nous laissent pas tranquilles avec tout ce qui nous tourne autour. Ces cordes d'âme donc nous entourent des choses éphémères et on sent des choses très fortes, de la tendresse et des tensions. Et c'est pas évident, hein, donc les turbulents en fait des événements, quand on les prend pas, quand on les accepte pas, nous tourne autour. Voilà, donc je sais pas, c'est quelque chose qui est un petit peu improvisé. Je vais peut-être faire mieux la prochaine fois. C'est vrai que j'ai jamais traduit les poèmes, mais en tout cas, voilà, c'est très beau en russe. Donc je vous conseille d'admirer cette sonorité de la langue russe. Ну давай еще что-нибудь почитай. Вот, я попробую перевести. Мир именно такой, как мы относимся к нему. Ты отпусти и не держи за горло, и боль лишь ложь, когда мы врем в себе. Мы жили так мучительно и долго, но ты поверь, что это сон, и пробуди себя от вечной спячки. Представь кристалл. Без грани жизнь скудна и плоска, и мы не верим, что творим. Я немножко волнуюсь, и так как эти стихотворения, они написаны совершенно неосознанно, я совершенно даже читаю и учу их сама, но мне сложно выучить, потому что когда pишешь не головой, а сердцем, вот, для меня они тоже новинка. Donc en fait, c'est pas facile de lire. Moi aussi, je suis très inquiète parce que je les écris en fait avec mon cœur et donc chaque fois que je les relis, en fait, c'est comme si je les découvrais une nouvelle fois. C'est où D'accord. Donc en fait, le monde est tel qu'il est. Il est exactement tel que en fait on le sent et on l'éprouve. Il faut pas le tenir. Il faut juste se laisser aller et laisser les choses circuler comme ils font. La douleur, elle n'est pas véridique. C'est nous qui nous montons à nous-mêmes. Il faut juste croire que c'est un rêve et se réveiller du sommeil. Imaginez un cristal, parce que si ce cristal n'a pas de différents côtés, la vie serait ennuyeuse et plate, et il faut qu'on croie en ce qu'on crée. Voilà. Можно такое шутливое, небольшое? Давай, да. Если мы будем заканчивать интервью, есть очень длинное стихотворение, которое бы хотела просто 2 строчки прочитать. Давай. Чем пахнут облака? Чем пахнут облака, когда посмотришь в небо? Когда издалека приходит новость первой. Когда пишу стихи,
не думаю о смысле, когда слова легки, они читают мысли. Чем пахнут облака, когда идешь, мечтая, как ярок красок мир, когда ты принимаешь. Я обожаю жить сегодня и мгновением, и научусь ценить подарок от Вселенной. Alors, de quoi, qu'est-ce qu'on sent quand on regarde les nuages? Quelle odeur de quoi? Quelle est l'odeur des nuages? Voilà. Donc, quelle est l'odeur des nuages quand on regarde dans le ciel, quand on regarde de loin et quand les nouvelles arrivent, quand je écris des poèmes sans réfléchir à leur sens, mes paroles sont très légères comme si elles lisaient mes pensées. Quelle est l'odeur des nuages quand tu marches en rêvant? Le monde est rempli de peintures et de différentes couleurs quand tu l'acceptes. J'adore vivre avec le moment présent et je tiens à aimer les cadeaux de l'univers. Voilà. Donc c'est une traduction improvisée, mais tu vois, j'apprends à te traduire en fait. Bientôt, peut-être, je vais te faire la traduction française. Дорогие радиослушатели, не судите меня строго, поскольку я еще никогда не переводила стихи, вот, но мне кажется, уже у меня получается это все легче и легче. Вот, и Наташа сейчас нам прочитает еще 2 строчки длинного стихотворения, просто чтобы, мы поняли разные грани ее творчества, вот, а дальше мы будем ждать с нетерпением ее сборника. Еще поговорим об ассоциации, которую ты возглавляешь. Благодарю, Настенька. Когда идешь, ты не смотри под ноги, свой взор ты подними повыше, в облака. Идешь ты по своей или не своей дорогой, почувствуй сердцем, как тебе она. Дорога жизни выбрана не сразу, ты пробуешь, ошибки совершаешь в ней. И сколько бы ты ни грезил ожидания, ты уважай свой выбор, он главней. Ну и дальше. Donc, on parle encore des nuages. On parle encore des nuages, donc quand tu marches, il faut pas regarder sous tes pieds, il faut lever le regard dans les nuages et juste sentir si tu marches avec ta route, sentir avec ton cœur si cette route te plaît. Et quand tu sens avec ton cœur, tu fais bien sûr des erreurs, mais c'est ta route et tu marches en ouvrant ton cœur à l'univers. Voilà, donc on va refaire une petite pause musicale et on va revenir donc dans notre studio en parlant un petit peu de l'association Nathalie. À tout de suite. Все зависит от нас самих, все зависит от нас самих. Ничего в мире нет такого, что не подвластно было б нам. Все зависит от нас самих, все зависит от нас самих. Ничего в мире нет такого, что не подвластно было б нам. Сочиняй, удивляйся, люби, без сомнений встречай повороты судьбы, смысл жизни ищи и в сомнениях любых помни, что ты сильнее, сильнее, сильнее. Люби, выбирай только сердцем своим и раскрашивай счастьем своим каждый миг. Безбоязненно против течения плыви, пробуй новое, светлое, помни, что здесь все зависит от нас самих. Все зависит от нас самих. Ничего в мире нет такого, что не подвластно было б нам. Все зависит от нас самих. Все зависит от нас самих. Ничего в мире нет такого, что не подвластно было б нам. Никогда не сдавайся, забудь о ничем. И для этого есть сотни тысяч причин. Полыхай и искри, словно звезды в ночи. Обязательно птицу мечту распишись, получи. Доверяй только чувствам своим. Оставайся собой, а не кем-то другим. Если просят о помощи, то помоги. Если силы кончаются, помни, что здесь все зависит от нас самих. Все зависит от нас самих. Ничего в мире нет такого, что не подвластно было б нам. Все зависит от нас. Ничего в мире нет такого, что не подвластно было б нам. Все зависит от нас самих. Все зависит от нас.